Всем доброго утра. Что ж, вот очень удобно здесь проходить по субботам на занятия по верховой езде. Куда я сейчас направляюсь. Ой, хорошо, что мы тут почистили. Проходить очень приятно. И сегодня очень напряженный день. Насыщенный, не напряженный, а насыщенный сегодня день. Надо, чтобы хватило заряда камеры. Поэтому буду лаконичен, что вряд ли, конечно же. Попробую все снять. Потом покажу все развлечения выходные, которые доступны на этой стороне. Но не все. Какие сегодня будут, в общем. Сегодня развлекаемся. Масленица у нас как будто. Правда, пост уже идет, но тем не менее. Унывать — это грех. Поэтому нужно поднимать себе настроение, окружающим и вообще. Ну и вот главный спонсор всего, главный информационный спонсор всего, что происходит в Тарновом, это вот Почта России. Особенно вот это здание, отделение в Тарновом. И вот этот телефон. На него можно, кстати, звонить. На него. То есть, если что, звоните мне вот сюда. Сегодня суббота. Уверен, что там полный магазин людей. Происходит планерка субботняя. Хочется вдохнуть, конечно, жизнь в это здание. И вариантов очень много. Надо будет обязательно это сделать. И вот опять коснусь этой проблемы, раз уж здесь иду. Сейчас вот это все растает. И здесь по обочинам, везде вокруг столько будет мусора. А еще собаки заново его растащат еще дальше. Будет еще больше мусора. Что-то будет с этим придумать. А то как-то в центр села въезжаешь, а тут мусор повсюду. Хотя понятно, что заинтересованные люди дальше Рождественного не въезжают. Как будто чего-то боятся. Да. Вот это вот все привести в порядок. Вот уже тут вот. Все. Фантики. Ну, мусор, что тут говорить. Мешок муки. Наверное, в нем завелась мошкара какая-то. Ну, вот это все здесь будет в мусоре. Все растащится, потом ветром разнесется. Я понимаю, что мы, конечно, тут проведем эти субботники. Ну, и все это соберем по деревне. Но этого можно избежать. Путем установки контейнеров, которые, я так понимаю, везде должны быть. Особенно у нас. Это в городе можно позволить себе такое. Здесь эко-нацпарк все-таки заповедный. Тут особенно надо следить за этим. Животных здесь много диких. Собаки вон всю зиму бегают. Ну вот, я так понимаю, когда снег растает, и вот эта лошадь выберется из снежного плена, я на ней буду тренироваться. Тренировать все мышцы, физуху. Вот такой вот снегочист. Классно. Тоже похож на самодельный. Но что-то на нем шильдики какие-то. Но все равно клевый. Ага, тут с кормежкой, со всеми делами. Здравствуйте, кони. Надо вот спросить сегодня выездной рентген лошадям. Очень интересно. Большим собакам, значит, тоже можно делать, например. А ты кто тут наблюдаешь из-за угла? Не Фредерик ли? И там кто-то наблюдает. Да что ж такое? Да, незамеченным тут не зайти, конечно. Ну, пойду грома искать. Да, что-то я сегодня очень тепло оделся. Пришлось вот переобмундироваться. Ну и, как всегда, переобуться. Я ведь все-таки в горнолыжных ботинках пришел-то. А для этих занятий другая обувь. Должна быть вообще специальная. Но у меня другая. Какая есть. Я так думаю,
летом приобрету себе специальные такие сапоги. Снег идет. Беру Громово седло. Я видел Гром на месте. Ждет меня. Мне нравится, мы уже с ним подружились прям. Все. Оп, его вот так вот на руку. Раз, и пошел с ним. Очень удобно, я считаю. Так, и уздечку еще его нужно взять. Ну все, нужна вторая рука, так что до встречи. Ну вот Алексей сейчас похвалился. Говорит, сделал будку вчера за день. Утеплил ее соткой, утеплителем. Вот для этой меховой вот этой девочки тоже. Вот. И вот, говорит, собаки все-таки чувствуют хороших людей. Медвежатина прям. Вот такая медвежатина. Это к тебе алабаи придут, дорогуша. Ты же тоже алабаих вроде как? Или ты кавказская какая-нибудь? Кавказская девчонка. У меня тоже дома бородатая только. Не кавказская, русская наоборот, но бородатая. Ну, прекрасно, вон, маленькие понички. Но это не пони, это как-то по-другому уже называются лошади. Сейчас Ксения придет, мы спросим. Ну все, вот они опять, мои товарищи. И звезда, конечно. И звезда моя. Вот она опять тут при делах. Она, видимо, все время при делах советует. Что ты мокрый, блин? Сейчас почистим и пойдем. Ну вот у нас проводятся экскурсии. И, естественно, людей катают на лошадях. Основная прям такая достопримечательность. Может она, да, идти? А вы можете показать, как она их делает? Кстати, база у вас на счете. Село Тарновое, Советская, 22. Это так, гора. Скажите, пожалуйста, а сложно? Ну, учиться нужно что? Андрей, Чувствовать. подойди, пожалуйста. Скажите, потому что Андрей несколько занятий взял. Вот Приветствую он вас. расскажет. Да, вот несколько занятий взял уже. Сколько? Третье, да, сегодня Да. было занятие. Ну, достаточно тяжелый спорт. Если этим должна быть подготовка физическая нормальная, во-первых. Потому что тяжело просто сидеть на ней. Получается, Ну, надо всегда ногами, напряжение. ногами надо держать, да, коня. Это Пружинись. сложно. Я вот начал в этом году на сноуборде сначала кататься, а вот ну не заканчивая, а продолжил вот тренировками на лошади. Ну, пожалуйста, вот Я так правильно понимаю, то приходите. есть на ней получается, ну, как они называются, не уздечки, а куда ноги ставишь? Стремена. Стремена. На них встаешь и на нее не садишься, ты, получается, ногами пружинишь, на нее Ну, практически... стремена только для того, чтобы сесть. Потом они вообще убираются, как бы, и ты... На ней в любом случае жопой сидишь, ну, извините. Ну да, да. По-любому прям. Ну не вот, а как раз Нет, вот ну, а ногами же ты держишься, можешь вот, пружинить? вот столько должно быть между седлом и... Ну да, я и говорю, чтобы не отбить. Ногами ты вот это вот сдерживаешь, этот треугольник ты вот этот сидишь. получается вот такой А вот. как вот, допустим, если ее остановить, ну, какие-то команды же и обучать, ну, там... Ну вот ногами? сегодня мне, да, объясняли, что да, там как прижимать ноги, там как тянуть повод. Ну немножко получается, но первый раз я как бы это... Ну я так скажем, А так для общего образования, но... А так вообще, вот если не по незнанке сесть и, грубо говоря, разбиться нафиг, да, можно, она понесется? Да не знаю, понесется, не понесется, ну... Скинуть может, наверное. Ну, лошади, скорее всего, не понравится, наверное, начнет брыкаться, а когда привычки нету, удержаться на лошади сложно. Ну, а если без седла, я ни разу и не пробовал, мне кажется, это не вот Ну только да, без те, кто с седла- рождения этим занимается. Здесь вот у кого хочешь, можно спросить в деревне, тут все скажут, там лошади, мы в детстве на этих лошадях, там, ну, не знаю, я вот... Я так городской человек, но только сейчас столкнулся с лошадьми, тяжело, очень тяжело. И я не знаю, как они говорят, сел да помчал, там, куда он помчал, там. Че там примчало, наконец, туда, этот пути там. Я вот всю жизнь мечтаю, с удовольствием бы хотел попробовать на лошади. Не просто верхом спокойно проехаться, а именно вот научиться на ней дать почувствовать ее силу, вот мощь, насколько она может идти. Ну, я вот, канал есть Тарновой Лайф называется, мы в Тарновом находимся, я вот его веду для того, чтобы привлечь, как бы, людей к активному образу жизни. В этом году вот занимаюсь всякими такими вещами, так-то мне, ну,
Ну, для того, чтобы просто привлечь вот детей, людей, чтобы смотрели там. И тоже я к тому, что хотел для того, ну, чтобы вот этот кадр, как Зорро там в плаще в таком, да, где-нибудь у нас там серп и молот на горе есть, вот так вот на фоне этого снять такой кадр. Но это нереально сделать физически. Вот мне, допустим, я уверен, никому из нас вот здесь это вообще нереально. Может быть, даже и самим коневладельцам сейчас не это. Вот, наверное, вон той девушке только из всех реально. Она все-таки занимается этим постоянно. Ну, это тяжело. Случайно как-то не получится? Не получится. И поскакать вот так вот, как вы говорите, там галопом, да даже рысью, да хоть как даже просто вот так вот пойти, это там, ну, понятно, это вот с ними идет человек, держит, все, да. Ты сидишь, расслабился, все понятно. Ты... А как это? Алтай конный тур на 10 дней, выучишься как хочешь. Согласен. Нет, ну, а вот Выучишься сразу, да. На мощном снегоходе, на мощном гидроцикле ты же идешь, ты тоже постоянно в напряжении, руки, ноги, ты пружинишь. И через прыгаешь. час ты с него прям слазишь, Да, вот то же соответственно, вот тут то же самое. самое же, по сути, Да. только живое. Потом, да, на Только эти надо уметь. мышцы, Только еще надо и уметь, тут-то механика как бы, мышцы, ну, когда привыкают, нужные вот эти, все управление изучил. Но здесь еще контакт, он же все-таки живой контакт тоже. с животным. Он, Вот, да, он может иногда там сказать, как бы, ну что-нибудь, да, скажет, да, ну давай. Да, я вот Да, это здесь не больше- 100%, что все сработает. Далеко не 100. Вот сегодня вот мы начали, там через забор лошадь там, а они вот Соню, и он с ней вот переглядывается, и он все к ней. Но потом я понял, что на самом деле там сено лежит. Вот, то есть, ну все равно вот ему надо туда, и он прям вот срывает тренировку, потому что живой. Мы сегодня... А сегодня вот мы будем заниматься ски-джорингом, по-моему, А у вас сегодня правильно я тренировка говорю. здесь? Ну, помимо нет. нас. Нет, мы просто приехали, вот, ну не мы, а, ну да, мы приехали покатать вас, а у меня сегодня еще будет тренировка по ски-джорингу. Хотим поймать погоду и... Поймали погоду, да. А что это такое? Ну это на лыжах, на сноуборде, на чем-нибудь за лошадь цепляешься. Ну так вот, да, Я смотрю, доска на угораем, я да. тоже на доску обратил внимание. Да. У нас Терновой расположен так он на горе, Что ли, тоже? и клуб это находится на горе. Я когда хожу на тренировку, все время с доской. Я тренируюсь, а вниз еду домой на доске вот. Итак, идет подготовка к сноуборд-джорингу. Естественно, как всегда, погода не катальная, снег не катальный, доска сломанная, там, спал плохо и так далее. Да. И вообще сегодня странная такая прокатание у нас получится, и этот некий симбиоз, это верховая езда, вот я занимаюсь, и сноуборд. Только жизнь, только... Называется ски-джоринг. Да. Только жизнь, только хардкор, да? Ну да. Торна... Ну, так, мы знаем, я не профессионально всем этим занимаюсь, поэтому как просто для развлечения всегда можно приехать в Тарновое на Советскую 22 и всем вот этим вот заняться. Но уже, наверное, в следующем году. Начинаем с нескольких шагов. Несколько шагов делаешь и цепляешься. Делаешь и цепляешься. Если он остановится, то ты автоматом под него полетишь, поэтому тут сразу боком. Сначала тут короткий промежуток пройдем, если что, потом развернемся и туда пойдем. Давайте сначала вот по ровной, а то я... Так, держи. Вот пока ничего не тяни. Не тяни. Просто вот так. Да, просто пока держи. Сейчас я... Пока держи. Вот такие развлечения. Оп, поехали. Ну, вообще, я считаю, прекрасно вот тренироваться, вот повороты, стоять на доске, там стойку вот тренировать. Бросаем? Вот такое вот развлечение. И Сергей он приезжал, сейчас, видимо, еще раз приедет, наверное. Придумали сами, но оказывается этим занимаются уже, наверное, близкие по духу нам люди. Назвали это ски-джоринг. Но у нас пробное.
Мы в следующем году будем запускать это развлечение, да? Не, ну мы можем сейчас... Уже и на роликах есть. На ролик? На роликах есть, так что... Жень, серый пройдет, подожди. Серый пройдет. Помеха справа. Это заовражье, ребят. Ну это вот вообще, это КСК «Вольный ветер». Если бы не они, у меня бы никогда так не получилось. Прям, честно сказать, вижу, как в следующем году приезжает группа школьников заниматься лыжным спортом к нам в Сарновое, вот сюда, на базу ЦСКА ВВС. И заодно кататься на лошадях тоже заниматься, а заодно еще вот развлекаться вот так вот по-всякому. Мне кажется, дети будут вообще в восторге. Хотя сейчас дети разные. Ну, в общем-то, все ресурсы для этого имеются, как говорится. Не страшно, у меня уже все лопты, все отбитыми. Не отбито, натренировано. Натренированы, да. Ну, носки отбойные. Тени там водят, катает просто на громе людей. А я вот на Доне. Мы с Доном. Это вот он, Сарновой спрут как раз запустил эту клюшню. Почему спрут? Потому что это итальянская мафия. Дон. Он Дон. Корлеоне почти. Ну так да, про их этот там клан здесь рассказан. Просто имена там другие. и Ну, так далее. да. Ты смотрел, да, этот сериал? Спрут? Да, да. Там что-то сезонов было, я уже даже последний не помню, по-моему, даже и не смотрел, там поменялось когда-то так все. Ла Пьовра. Да. Мне там Сантуцу нравился. Киллер такой. Слушай, а получается, если вот лошадь запрячь вот под эти так, чтобы это были, ну, во рту ей этот Узела. крендель положить, к нему привязать вот это вот и будет... А, ну на телеге же так и происходит, да? Конечно. То есть просто надо вожжи, и в принципе я могу на доске сзади ехать и управлять. Ну, Она будет поворачивать. все-таки куда там надо. еще, ну, как бы узда есть, не только вожжи. Надо лося заводить. Лось, потому что я видел, он по снегу они бегают вообще вот по такому, выше Ну, него. ладно. И вот за ним как раз по пухляку можно будет. Надо сначала вот на лошадях научиться. Это тоже, я считаю, ипотерапия, потому что когда занимаешься такими вещами, то прям невольно как бы оздоравливаешься, потому что хорошее настроение — это лучшее лекарство. А еще сон. После всего этого. Ну, так вот. Ну как тебе? Очень круто, но надо просто ее научиться запрягать ее, чтобы я мог управлять. Но ты так не умеешь, тебе надо научиться управлять. Ну, да, я так что в следующем году мы обязательно можно будет, я по трудовому буду прям хей. На роликах можно. Еще попробуем развернуться. Попробуешь? Или бросить? Очень круто, конечно.
честно сказать, вот если вот такой конь повезет, то, ну, Нет, надо длинные, надо, очень длинные знаешь, что вожжи. сделать? Нужно в Да, он следующий раз, красавчик. тебе попробовать уже ускориться. Да. Вот. Потому что же на разных аллюрах делается, то есть скорость прибавляется. Вот в следующий раз попробуем на нем немножко ускориться и будем по нарастающей. Надо где-то найти нам мягенькую эту. И так, чтобы не дорога была, то на доске плохо, где дорога. Можно, Попадаешь знаете, в эти. попробовать на наших На наших Тарнавских вообще вот отлично, хочу сказать. Ладно, мы пойдем к этой, к Сергею сходим тогда. Вот, смотрите, резко не жмем. Вот еще одно развлечение. Так, мы встаем. Так, вот. Драгстер спорт. И он у нас пошел. Потом, да, можно так встать, там так. Все по-разному. У меня сын в припрыжку за ним скачет. А дочь красиво, ровненько стоит и так как-то это и управляет. Но она занималась, она занималась конным спортом, и она как-то вот умеет. Да. Вот, пожалуйста, дети занимаются конным спортом, и поэтому на этой штуке балансируют отлично. И вообще надо, чтобы дети были физически развиты. Это точно. Как правило, это, Сейчас, Я подрезы так и не установил, потому что варить надо, а я мы заболели и вообще не так. А скорость максимальную какую развивает вообще? Где-то 40 говорят, страшно. А так крейсерская 20, средняя 10, это порновой поехать, час обратно, плюс надо. Аппарат дверь. Все. Вышел в путь. А, ты сюда хотел заехать? Вот его так же накренил, он заглох. Да? Гарантия кончится, я отключу у них датчик. А, у них У датчик них как стоит. у мотоблоков, как у всего стоит датчик собственный. Он, наверное, не завелся с первого раза там, потому что это... Значит, наклон стоит. Да, я потом его поставил ровно, дернул, Да, он прям да, раз. может такой быть. Что-то еще кружок? Ну да. Задняя скорость нужна, если только маневрировать в гараже. Ну как вообще? Ну, на нем вообще устоять. На большой скорости выкинет с него, мне кажется. Наоборот, на большой скорости. А, Нет, он смотри, прет. на большой скорости нужно в пухляке, и Да. он прет красиво, ты там чуть вправо-влево, Да, и он да, как да. лодочка у тебя идет. А по укатанке страшно. И вот меня все спрашивают, а максималка какая? Ну, производитель говорит, что 45. Ну, 45 страшно. Да выкинет вот с этой дороги. Да, да, а у меня клиент пушу. летал. Да? Клиент у меня летал, он и на лунку не скачил, и на что. Мы по Волжье офигительно мчались на полном газу. И он такой меня обогнал, и впереди вот так вот кубарем. И снегокат куда, то вправо, то влево. И то... Ну, желание есть, конечно, на нем дать, но, честно говоря, это начинает сразу вот так туда-сюда знаешь болтать. как, ну сейчас первый кружок так проехал, сейчас второй кружок по это, ну как сказать,
на большей Ну скорости. да, сейчас. На третий кружок еще прибавишь, когда освоишься. А еще нужно попробовать пробить куда-нибудь. Да, вот можно куда-нибудь? Везде деревянный. По второму кругу. Вот такие снегокаты. Причем посильно пухлый тоже валит. Валится, да? Вот сейчас вот Там скорость как бы нужна, ты на малом ходу не получится. Держи, снимай, просто чтобы он так стоял. Сфоткай. ДК я там проехал. Отлично вообще по этому. Постой, я тебя сфоткаю. Но по дороге плохо. Здесь съемки запрещены. Поворачивает он вот именно хрен надо делать. Да, да. Так просто он не поворачивает. Как впечатление? Впечатление отличное, на самом деле достаточно сложный в управлении транспорт. Это мне и нравится. По устойчивости. Да. Надо ловить баланс, чтобы он у тебя ходил вот так вот, а ты чтобы стоял прямо. Вот как на доске то же самое, только вот. Короче, этой зимой у меня все нацелено на баланс. Я так чувствую, после этой зимы я на сап, на сапборд, на каяк запрыгну прям вот так вот. Но надо тренироваться, опасно. Ну и вот сегодня, несмотря даже на плохое вроде как, да, Сергей, самочувствие, говоришь, да, приболел человек, все равно, вот говорит, приходи, погоду надо поймать, прокатишься, посмотришь, ну классное развлечение, честно сказать. Вот такой вот у нас прокат в Рождественный есть, но я так понимаю, что он работает не здесь, а он работает сразу уже на месте, где бы хотели получить оборудование, где бы хотели получить инвентарь. И вот Сергей, кто непосредственно этим занимается, что у вас и сабборды есть, да, и Да, байдарки, сабборды, каяки. байдарки, велосипеды. Ну, лыжи, опять же, зимний прокат. А, ну и лыжи, да, лыжи беговые все. Лыжи беговые и лыжи лесные шириной 10 сантиметров. Ага, эти Позволяющие- туристические, вот, которые Позволяющие без лыжни перемещаться из точки А в точку Б. для прогулок, вот как Да, раз вот это да. вот. Ну вот, очень интересно, и сегодня вот опробовал я, допустим, вот мотоснегоход, снегокат. Вот да, я все эти слова туда-сюда лавирую, мне иногда смешно становится. Мотоснегокат. Интересное развлечение, надо тренироваться, требует такой ловкости, и нужно... Но мне кажется, он меня увезет на сноуборде. Увезет, прям вообще даже не надо думать. И, честно говоря, вот мы договоримся, наверное, да, при возможности в Тарновой приедете же нас покатать. Покатаемся, жду в Тарновом прям очень сильно. И, честно сказать, очень мне нравится вообще вот эта прокатная деятельность в плане... делаешь ты хорошее дело всегда. Независимо от того, что бы ты там сломал лыжу ты или там починил лыжу, ты все равно сделал хорошее дело. Позанимался спортом или соответственно, сделал инвентарь. Ну, внизу я размещу информацию. Так что, я так понимаю, круглогодично можно обращаться, всегда вам привезут. А сабы, я так что-то понимаю, вы в Ширяево, что ли, возите? Нет? Здесь привозим на Волжку, маршрут вокруг островка Мгм. до Байконура вверх туда и вокруг острова обходим. Такой для новичков 12 километров. Ну, возможно, заброска на Гаврилову поляну из Плав к нам сюда в Рождественное. На Каменное озеро, кто поматрасничать хочет. Либо на Большое Шелихметское озеро. В новинке как бы. И там можно хоть до Змеиного затона. Хороший маршрут, живописный достаточно. Но без катеров, без кораблей. Мгм. И тихо. Да, Насладиться природой. Ну, правильно, САП он для этого и сделан, чтобы именно созерцать. созерцать, да, природу и так далее. Хорошего дня. Это Заовражье. А вы скидки делаете? Нет. Нет? Ну тогда без промокодов, без всяких, да. Но все равно, вот если У нас скажете... честная цена. У нас честная цена. Заовражье. Полезать.